Здравствуйте, привет, мои многоуважаемые зрящие, смотрящие и просто подглядывающие от того, что нечего делать, залипшие в интернет. Сегодня начинаем новый обзор нового камина, строительство камина даже уже не начинаем, даже, ребята, вообще весь запутался, уже не начинаем, мы продолжаем. Сегодня, если не соврать, третий день. Ну, первый был раскачной. Мы тут печку разломали старую. Вот так покажу вам. Здесь на этом месте была старая печь. Вот уходила труба тут. Вот туда. В небо. В небо. В небо, в небо. Здесь я был, а там я не был. Так, комическое отступление или какое? Поэтическое. Суть. Вот. Камин получается невелик. Здесь вообще помещение невеликое. Получается, портал у нас будет сам 50 сантиметров всего, как видно. 12,5, 12,5, 12,5, 12,5, 50. Ну и верх тоже 50, также подарочку. Дровник решили не делать здесь, потому по желанию заказчика. Но получилось тоже неплохо, мне кажется. Вот. Что примечательно, у нас интересный фактурный кирпич. Фактурный. Что за слово такое фактурный? Это типа как мануфактура, да? Мануфактура. Это какое-то было объединение по производству чего-нибудь, да? Здесь фактурный кирпич. Ну, какая-то есть на нем фактура. Ну, да в суть. Вот смотрим. Белый у нас кирпич идет. Такой сделан под шубу. Как шуба штукатуры. Поймут, о чем я. Под шубу сделан. А темный кирпич, он шлифованный. Ну, просто не шлифованный, он гладкий со всех сторон. Ну, он такого прям цвета, вот как он и есть. Практически камера отображает его истинный цвет. Видите, в такой в рэпинках немного. Но он гладкий, прям гладенький. Как, ну, гладенький, как попка младенца, да? Так вот, что примечательно, кирпич вот этот, который фактурный, так назвать, я не знаю, производители Томского завода, из Томска этот кирпич, поленились сделать. Почему фактуру не сделали на двух сторонах хотя бы? Ну, один торец можно было сделать и одну лицевуху. Сделали почему-то только лицевую сторону. Почему? Или он только для фасадных работ? А что, углы им нельзя отделывать этим кирпичом? Ну, как-то, почему-то не продумали. Почему? Неизвестно. Ну, ладно. Хотя лучше бы было. Потому как получается, вот видите, заметно здесь. Ну-ка, фокус. Давай настраивайся. Фокус. Вот видно. Вот фактурный. Ну, давай, что ты. Вот, а здесь торец, получается, обычный гладкий. Здесь гладкий торец, здесь гладкий торец. Что с фокусом-то? О, вот так хорошо видно. Ну, в принципе, это не омрачает общей отлично выглядящей картины. Так что все путем. Ну, а в принципе... А вот, каминчик у нас был. Вот он, чертеж. Это был неудавшийся чертеж. Вот он. Вот камин, получается. Ну, вот. Чтобы было меньше пиздежу, делай все по чертежу. Чертеж вон он. Все по нему и делаем. Так что вот, дорогие мои. За место прокладки между обычным кирпичом и огнеупорным мы используем асбест пятерочку, который исключительно себя показывает. Ну, а если честно, ребят, базальтовый картон половчей, мне кажется. С ним работать поприятней. И он имеет как бы, ну, небольшой процент сжатия у него есть. А этот асбест, ну, у него гораздо меньше, у него практически ноль сжатия. Ну, момента, чтобы кирпич мог сыграть. Здесь буквально вот 5 миллиметров, но он на миллиметр сыграет, да. Потом, ну, он все, спрессуется уже, и все, ну, ему куда давить надо все равно. Получается, ну, кто если понимает, о чем я. А у базальтового картона, ну, он пористый, как губка, грубо говоря. Губку уже проще смять, да, насколько хочешь. Так что, вот так.
Ну, тоже пойдет. Пойдет исключительно. Все. Ну и на этом, я думаю, пока говорить особо больше не о чем. Как видно, процесс идет, все в процессе. Вот бодеечка с глиняно-песчаным раствором. Отличный растворчик. Немножечко с добавлением вон того вон средства Биолан. Биолан. Отлично помогает Биолан для запаха. Ну и вот такой вот получается. О последующем продвижении нашего строительства обозначу подробнее и попозже. Ну а на этом всем пока. Увидимся, услышимся, спишемся, считаемся. Ставьте лайки, там комментируйте, там, ну все как обычно, да? Не обязательно, не забывайте вот это вот. Ну кто-нибудь там, ну хоть хотя бы палец вверх, да? Так же просят обычно все блогеры. Я хоть и не особо блогер-то, блядь, ну, даже не стремящийся, но желающий, чтобы мне просто поставили палец вверх. Ладно, ребята, о дальнейшем ходе продвижения строительства обозначу. Давайте, не скучайте, выпей чаю, не скучай, попей чай. Всем пока, увидимся, услышимся на просторах интернета. Пока.